Я показываю, что если кто-то будет делать подобные вещи, я готов исправлять самолично. Вчера я позвонил вечером господину Березенко, это было часов 10 вечера, и сказал, что послушай, ты можешь Знаешь, политически с мной конкурировать, и если ты будешь портить имущество третьих лиц, я тебя поймаю и дам тебе просто помор. Так и сказали. Вот и Что еще можно добавить? так, а там с той Мы ба баннер поменяем, там баннер тоже. В Киеве более 15 тысяч. То же самое в будем. Нигде не было ни одной записи, например, там. Не про чемпион или там не про чемпион Береза Борислав Мерк. Такого не было, только в Чернигове. То есть это говорит о том, что молодая команда Черновецкого работает, как обычно, своими грязными. Да, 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 да. Поэтому, да. да. Насколько якостно да, будет отбываться эта да, покраска, а сейчас еще? Она потом не ведущится, Значит, не если, будет. если вы нам ведущится, еще раз подъедут, да, еще раз все. Да, до тех пор, пока ну, это не уйдет с улицы. Да, да, ну, то есть надо настолько не родить город, даже пусть он не родной этот город, да, чтобы вот заниматься подобными вещами. Я считаю, это просто недопустимо и цинично. Просто позор. Фотографии, а как это было в других городах. Да? Mm -hmm. а mm -hmm. вот. Ну, смотрите, вот, например, Днепропетровск. Я просто показываю. В да. 2004 да. Вот сколько людей было Днепропетровска. Mm -hmm. Ни одной надписи на стенах. Ни одного разбитого стекла. Ну, то есть это, это же о чем-то говорит, да? Ну, естественно, конечно. То есть, ну, если мы не гадим у себя в городе, как такое мы имеем право все это делать в чужом городе? Тем более в городе, где я баллотируюсь. Ну, это просто, ну, даже говорю, это обычный вандализм, циничный, в стиле а-ля Черновецкий, Все. На самом деле, я люблю цветы, я люблю разные цветы. Я не очень люблю розы. Я люблю, если говорит уже это напоминает Мерседес. Я люблю Мерседес, люблю ирисы, люблю простые веселые цветы. Очень люблю э, подснежные, И поэтому женщинам я обычно дарю простые цветы. То есть, мне, считается, это, мне кажется, это более искренне, когда ты даришь простые веселые цветы, чем напущенные букеты роз. Сами Хорошо. ходите по болоту, по лесу. Можно я разбирайте. сразу вот вам покажу? Ага. Да, мне самые великие и самые красивые. И <рес> вот это и самые Да, Какой вам нравится? Вот такие, да? вот такие, вот, вот. такие. А, да. Да. Прошу. Прошу. Вам мы дарим карточку постоянного да. да. клиента. Ну, вот, да, вот, да, вы нас да. не забывали и к нам приходили за да, да, красивыми да. цветами. То есть да. я скидку сразу получу. Да, Наши благодарности. Это пока я вам должен. Ну, вы же пообещали, да, значит, ваше слово, а так будет. сказать, будет сделано. Что ты Понедельник все будет.